Да, в этом году по просьбе Игоря, любителя винограда, он начал с нами с весны сотрудничать, тоже работать по нашей схеме. Вот, и по просьбе его он связан с блогерами. Он любит виноград, как мы видим. Он связан с блогерами. И по его просьбе мы отправили наши препараты на испытания там, в четыре региона Украины. Винницкая, Запорожская, Днепропетровская область. Кировоградская область, чтобы в разных, ну, испытать в разных климатических условиях, посмотреть, так ли одинаково они будут работать. Вот. Ну, в частности, хочется остановиться, вот в Кировоградской области это Геннадий, это вот такой грамотный виноградарь, который, который выполнил все, что, как мы с ним договорились, все выполнил по списку, все записал, все. и, соответственно, получил результат. Результаты все которые были он показывал в своих видео, это можно зайти на его канал и посмотреть эти видео. То есть он прямо как он брал, как заливал препараты в опрыскиватель, как прыскал все и потом ходил снимал где какие результаты, где обработано, где не обработано. Он очень нам понравилось, очень ответственно подошел к этому делу, ну и соответственно получил такой результат. Начал, начал он работать с 30 августа. И проработал примерно 45 дней по нашей схеме. Сделал примерно 7 листовых обработок и получил результат. Что те виноградники, которые он обработал, обрабатывал нашими двумя комплексами э, Смесь для налива э, и симбиоз барфоляра, в постоянстве виноградник не заболел, не заболел нигде. Даже, даже он оставлял, что лозы тянулись по ну, ветви тянулись по земле. И там нигде ни мильдю ни аидюм не проявились, хотя в округе такая сложная ситуация с этими, с этими болячками винограда. То есть полностью нигде не появились ни одного заболевания. То есть мы увидели, что видим, что эти, эти препараты сдерживают эти, эти болячки. Вот. И также у него налился хорошие гроздья налились. Хорошие, большие взвешивал там такие и вкус винограда еще также поэтому э, работа этих двух комплексов как бы для налива вообще вот показаны у Геннадия винограда вообще очень четко поэтому это то что работает и по стоимости э, если смотреть на ну, если смотреть сравнивать с другими видами препаратов оно намного дешевле и это все премиум органика и у вас оно не болеет, оно против, против фунгицидное действие, инсектицидное действие. А еще тут, что самое интересное, почему такой рост, это эндофиты. Эндофиты, это те бактерии, которые прямо в листке живут, в листовом аппарате, в межклеточном пространстве. И они напрямую клеточку кормят, с воздуха связывают азот и напрямую дают в клеточку. Вокруг клеточки они защищают от всякого, только спора какого-то вредителя попала, как, ну, как спора какого-нибудь какого гриба или какой-нибудь бактерии, они ее сразу окружили и не дали ей развиться. Все, они защищают клеточку, они заинтересованы, чтобы эта клетка была мощная, чтобы она развивалась все больше и больше, чтобы у них было больше пространства для жизни. А они симбиотики, они от клеточки берут питание, эндофиты. Вот ну, к нам в Украину это придет лет через пять. А мы работаем уже вот второй год и с эндофитами также. Это очень хорошо, когда это на наших растениях находится. Вот смысл. А смесь для налива это набор опять же кислот, опять же биожидкостей, микро и мезоэлементов. Мы туда добавляем еще дополнительно серу, бор, цинк. Это то, что в момент период налива очень нужно для, для ускорения метаболизма. Вот. И поэтому получился вот такой вот хороший результат.